Обратился к нам водитель, значит, какая произошла проблема. На этой машине, она дизельная, 2.0 дизель, пропала тяга и появилась ошибка, то есть выскочил Джеки Чан у нас и спираль, значит, и машина не тянула. Поехал на СТО ему мастера сказали, то есть почитали ошибку, сказали, что два предположения было: клапан ЕГР или же дроссельная заслонка. То есть ему сразу предложили поменять дроссельную, то есть ничего там не делать, просто взять ее тупо заменить. Новая она стоит на эту машину в районе $200. Водитель, значит, отказался это делать и обратился. Сейчас, короче, разберем дроссельную с ними. Перед этим, конечно, лучше отключить аккумулятор, и для того, чтобы не насыпало много ошибок там всяких, то есть лучше снять клемму, то есть отключить аккум. Теперь надо вот эту трубку открутить, это у нас на ЕГР, и снять саму дроссельную, значит, дроссельный хомут. Короче, когда снимаем, надо аккуратно быть, потому что стоят прокладки. Стоит одна здесь, и вот тут на соединении тоже резиновая прокладочка, чтобы они никуда не упали, не выпали. Вот это такая беда. Вот, короче, нагара, он, глянь. Вот это все нагар. Вот я не знаю, сантиметра 1,5 или 2. Сейчас еще, короче, трубку снимем. И ее тоже помоем, почистим. Вот эту трубку тоже отключим, снимем, и все это дело помоем, почистим. Так, трубку сняли, ну вот сюда, глянь. Тоже, блядь, пластилин, все. Ну и трубочка тоже. Ну все, вот помыли, почистили. Чистенько, аккуратненько. Я аккуратненький дроссель. Да, я аккуратненький. Значит, сняли дроссельную заслонку, сняли клапаночек и патрубок, который отводит картерные газы. То есть оно все было здесь закоксовано, все было черное, то есть сейчас его отмыл. По времени, значит, сама разборка заняла минут 40. Помыли мы его тоже минут там 30. Купили просто два баллона чистки карбюраторов и чуть-чуть растворителя, тряпка. Все, этим всем мы отмыли его до чистого и сейчас будем устанавливать обратно. Это, короче, медной смазкой можно так вот болты промазать, для того, чтобы они не закисали, потому что при температуре они быстро закисают. Ну, чтобы потом легко откручивались. Все, сделали адаптацию, все окей. Теперь посмотрим, как она будет у нас работать. Все, заводим. Вроде ровнее работает. Сейчас еще проедемся на ней, посмотрим, как она едет. И будет понятно, оно ли это. Ну она сейчас реально тише, нету такой детонации, да? Да. Реально, потому что тогда даже такой аж запах типа дизеля в салоне был. Сейчас реально ровнее. Ну, сейчас... Навали. Ну все, чек пропал, то есть никаких вопросов. Адаптацию сделали. Сейчас покатаемся. Ну все, машина едет вообще как так и надо. Так что все, всем благ и зеленых бумаг. Чао.